Вы смотрите спектакль. Фарсы! Новые средневековые такие французские анекдоты. Мешает постоянно. Коих участвует одураченные мужья. Такие нетерпеливые любовники сильных хлопцев. Такие вот. Любвеобильные жены, такие крепкие женщины. Самое главное, трогательные пастушки. Калибестрис, интравит пер бочам вентрис, пидолдус пургандо ренес. Пидолдус пургандо ренес. Внушил мне ангел о небес, друзья мои, сии слова во прославление торжества того шипа, что тверд, упрям, вонзается в прекрасных дам. От вас, милейшие красотки, услышу я вопрос короткий, достойный отче, куомодо? Наш текст гласит, что фуаландо, и устремляясь все вперед, мышонок в норку попадет. Послушайте меня, малютки, когда вам разминают грудки, щекочет ласково низок, не подавайте голосок. Не жалуйтесь в сердцах мамаши, на то ведь и шкатулки ваши, чтоб вещи ценные в них класть. Не бойтесь же в просак попасть, утешив тех, кто к вам влеклись. Фоландо ин калибестрис, а ты... Отважный паренек, кому приятен женский пол, держи в порядке мастерок, чтоб он в работе не подвел, чтоб ровненько по стенке шел, когда отделываешь низ. Фоландо ин калибестрис, вы, нежные мои малютки, готовы к этому всегда, дружочку подставляя грудки, не голосите, ты куда? Пусть не настигнет вас беда, нечаянный фруктус вентрис, фоландо ин калибестрис. А вам, замужние красотки, бояться нечего щекотки. Вы не отваживайте тех, кто в бою снарядив доспех, стяжает долгожданный приз. Фоландо ин калибестрис. Вот удивление для старух. Ханжей призлющих и опасных, когда до них доходит слух, что можно дам любить прекрасных. Где ж память этих баб злосчастных? Они ведь сами для повес служили Пургандо, Ренес! Пред вами брат Гильбер! Любую услугу он окажет вам. До блеска натереть могу я. Ножны двух, трех и больше дам. Ходил я тут по всем домам. Тер, чистил, вон из кожи лез. Пидолдус, пургандо, ренес! Ха-ха-ха!
Новый, отменный. И призабавный фарс. Брат Гильберт. Бог помощь, кумушка Агнес, пошли вам здоровье, сил. Храни вас, Творец Небес. Бог помощь, кумушка Агнес. Куда румянец ваш исчез? Какой недуг вас иссушил? Бог помощь, кумушка Агнес, пошли он вам здоровья, сил, а мне уже не быть здоровой. Что так? Сам дьявол мне судил супруги старика седого. Не пожелаю вам такого, где жало у него, где шип. Хоть женушка всегда готова представить грудь, бедра и сгиб. Выходит он сушеный гриб. Увы, не годен ни к чему. Вы от него с ума сошли. Господи. Как не подлащусь я к нему, как я его не обниму, сдает он сразу. Ох, тоска! Зачем сама я не пойму, пошла я вдруг за старика? Да такого муженька в любви ни сытости, ни хмеля. Добыть вам надо мастака усердного в постельном деле. Бог и природа не хотели для милых дам такой напасти. Но нужен вам для этой цели друг скрытный по любовной части. Да уж, несчастье из несчастья для нас недобрая молва. Фу. Какие мне грозили страсти, мне наплевать. Все трын-трава, хочу я жить, пока жива. Хотя бы как моя мамаша. Входи, любому есть жратва. Входи. Не на запор перца нашего. Эй, Богу, речь разумна ваша. Вот так же делала и я. Эх, горькая по правде чаша, скучать от постного житья. Должна ты жить, пока жива. Должна я жить, пока жива? Должна ты жить, пока жива. Должна я жить, пока жива? Должна ты жить, пока жива. Хочу я жить, пока жива. Сударыня!
сударыня, меня в друзья примите скорбного жалею. Жизнь отлетает, я слабею. В сердце моего мучения сказать я даже не сумею, какое ждет меня томление. Брандинберг, вы без сомнения промочите мне весть о чем. Готовы ли вы без промедления 3 раза встретиться с копьем? Заслуга истинной в том, чтоб щедро нищему давать. Ну, коль муж узнает обо всем, мне велики не сдобровать. Тихонько будем ворковать, никто не услышит нас. Сосочек ваш поцеловать мечтаю я хотя бы раз. Ну, подождите. Лишь сейчас супруга на базар ушлю я. Еды себе старик припас, а миску-то найдет пустую. Даст Бог, я олуха надую. Так вот где куколка моя. Тебя я целый день искал. Зачем понадобилась я? Затем, что куколка моя без жен скучаю все мужья. Резов ты что-то больно стал. Так вот где куколка моя? Тебя я целый день искал. Цвет юности моей увял. Пора мне помирать, недужный. Клестир тебе поставить нужно. Свечу лечебную воткнуть. Как смел меня обмануть? Испакостил всю жизнь мою. Чем? Молюсь я тебя, не пью. Отказа нет тебе ни в чем. Не в этом дело и не в том. Нужда моя совсем другая. Узнай, любезный, чем больная. Ты для молодки староват. Я выпускаю свой заряд по-честному в неделю раз. В неделю раз? А после? Раз. Посмешище я у людей. Небось, у матушки своей и без того ты обходилась. Сейчас конец ей истомилась и сохлась вся ей не лбу. Но я стараюсь, как могу. Чуть не валюсь и сам-то с ног. И кажется, свидетель Бог, ты вроде как затяжелела. Молитвой помогла я делу. Лапа. С нее до брюха и полно. Лапа. Но, милый, у меня одно желание есть. Ну-ну, смели. Оно не стану лгать тебе я насчет еды. Еды? Какой? Соленый, жареный, сырой? Скажи, достану я любую. Лисочки свеженькой хочу я, молочные булочки, минок, телятинки, окорочок, послаще раздобудь венок. Да, милый, и еще одно мне просто не найти покоя. На свадьбу белое такое нам подавали. Что? Шербет? Супруга лучшей в мире нет. Ах, милый. Розовый сосок, заветнейшее наслаждение для той, кто в нетерпении сейчас мне двери отворит. Роскошный праздник предстоит, всей плоти мужеской горенье уже готово для свершения. Я весь напор и устремление на славу мой клинок отлит для той. На рынок я иду, прощай. На ветер денег не швыряй. Но ничего не позабудь. Отлично, помню все. Ну? Ну? В путь. Ну? В путь. Я с вами, свет моих очей. Так раздевайтесь поживей. Мой муженек убрался рано. Но здесь, надеюсь, нет обмана. Удара в челюсть я боюсь. Если вы такой уж трус, куда вам к даме лезть? На ложе.
так мог. Да шелку я забыть. Мешок, корзинку, как мне быть? Придется мне вернуться все же. Эй, женушка, скорей открой. Кто там стучится, боже мой? Святой Франциск, подай спасенье. Хозяин, это без сомнения о вас пронюхал он. Беда. Хозяин, муж. Вот это да! Теперь пропал я навсегда. Отпустите. Куда же спрятать вас? Куда? Накроет тут вам и конец. Спаси, небесный наш отец. Страшнее ревнивца в мире нет. И кое-чего вы не спасете. Когда бываю я в охоте, владеет мой проклятый бес. Супруг мой в гневе аж дымится. И входит самый буйный раж. Мое дело, отче наш, спасения нет, я вижу сам. Гибель? Вас я не отдам. Так спрячу, что и не найти. Ай-яй-яй! Увы, отрезаны пути. О небо! Кто меня спасет? Живее лезьте под комод. Там будет вас совсем не видно. В беде и это не постыдно. Бывает, на гвоздях лежат. Прикройте мне немножко зад. Ты, наконец, откроешь дверь? Зачем вернулся ты, чудак? Я здесь распластан, как слизняк. Сам черт принес его обратно. Голубушка, так неприятно. Подумай, я забыл мешок. А на мешок-то я и лег. Ведь я ж тебе его достала. На самом он лежал в виду. Там, на комоде. Сам найду. Не простудись. Ложись скорее. Да он ко мне идет. Ей-ей, кишки мне вывернет сейчас. Ты что, совсем лишился глаз? Где ищешь? А искать-то где? О, Господи! Спаси в беде, мой горький стон к тебе летит. Ого, однако тут смердит. Великий Боже, что за вонь? А ты, смердящая, не тронь. Какой бы... Такое бы с тобой стряслось, и ты бы насмердел, небось. Ну что? Его не вижу я. Мешок засунули куда-то. Уже как труп. Не то расплата. Да подбери бештанный зад. Гильбер, Гильбер. Смиренный брат. К концу приходит бытие. Вот завещание мое. Покуда я не погребен и лучшей части не лишен, вручаю Купидону, богу, душонку бедную мою, затем, что славных девок много в заманчивом его раю, а сердце даме отдаю я, что мне погибель принесла. Гильбер, уже ли смерть пришла? Сосочком девочек-стрекоз, их личиком и грудком белым завет мой. Ваш кустодий нос утешить можно слепком смелым, с того, что было столь умелым в забавах, коим нет числа. Гильбер, уже ли смерть пришла? Взываю к сердцу юных дам. Внимайте, милые, внимайте. Штаны я завещаю вам. И даровы не презирайте. Живот и бедра натирайте, чтоб жарче в жилах кровь текла. Гильбер, уже ли смерть пришла? Я здесь ни одного угла не пропустил. Вот чертовщина. Ты лучше помолился чинно Марии Деве. Я взбешен. Куда же завалился он? Thank you.
годовщина. Я взбешен. Куда же завалился? Вон! Не взялся вовремя за ум хозяин твой, мой бедный шик. Ну а теперь совсем погиб. Сейчас начнет он шарить тут, где ты лежишь. Тогда капут. Тебя на муку я обрек. Прощай, мой пестик, мой дружок. Ай, муж! Эй, муж! Гляди, не как мешок. Там, на гвозде, поближе к двери. Да, это он. Нашлась потеря. Теперь, голубчик, не уйдешь. Мне кажется, ядрёный вождь, что мы еще повеселимся. Давай, голубушка, простимся. Я ухожу. Целую сюда. А, позабавимся, когда? Вернусь домой, тогда и праздник. Ты вроде бы воскрес, проказник, еще нам будет синокос. Воистину Господь пронес от страха, вся еще в поту я. А торбу-то он взял, какую? Мешок ведь подо мной лежал. Да с чем бы он не убежал? Домой его не скоро ждать? Конечно, довольно мне дрожать. Свят Бог не будет здесь добра. Мне ноги уносить пора, собрать одежду нужно живо. А где подки-то? Что за диво, ищу и не могу сыскать. Да. Где ж они? Их не видать, на этом гвоздике висели. Господи, в самом деле, мой муж их принес за мешок. Приходится ускорить шаг, а естество зажать в кулак. Штанами мне послужат руки. Обречена я смертной мухи, увы, за что стряслась беда? В любви мне не везло всегда. Не знаю, что и предпринять. Остаться или убежать? Ждать? Это смерть наверняка. К куме зайду-ка я пока. Она, надеюсь, даст совет. Ой, лица на вас, голубка, нет. Ревнивый муженек побил. Конец! Кума мне наступил! В душе отчаяние и страх! Нет пользы в стонах и слезах! Для каждой хвори есть лечение. Совет не дайте. Наставление, иначе смерть моя близка. Мой муж, не находя мешка, как стал на рынок собираться, схватил... Залетела. Штаны Гильбера, братцы! И с ними побежал на дом. Да, тут уж не придешь, восторг. Но если больше ничего... Да вы не знаете его, решит он, я не в первый раз. Но тот, кто души наши спас, свидетель, я впервой грешна. Беда не так уж и страшна. Домой идите отдыхать. Берусь его я уболтать. Уж я сумею, я не я. На то причина, что я вернулся в торопях.
мешок-то жареным пропах. Немалый вижу в том грешок, затем, что это не мешок. В него влезала пара ног, и чей-то зад, и чей-то срам. Ах так, трясочки нужно вам, телятинки, вот. Держись, красотка, чтоб учинить тебе щекотку, сам черт уляжется с тобой, держись. Клянусь своей башкой, тебе я глотку перережу. Теперь я весь в дерьме. Но где же скрывался сукин сын? Таком, когда злосчастный этот дом, я возвратился за мешком, да вас обоих припекло б, хотя б он был монах или поп, ты с ним вовсю резвилась прыть, а мне теперь рогатым слыть, но знаю, тебе я отомщу, и 7 и 10 шкур спущу, с тебя красотка из красоток. Всего наесть на шоколоток, вы расшумелись, куманек! Вам, может, это невдомек, но был с женой я услан прочь, и тут же пляска во всю мочь. Но ей, клянусь, придется туго. Вы думаете, что супруга могла себя не соблюсти? А что тут домыслы плести? Улика. Вот она. Глядите. Да. Вы. Я. Вы зря все это говорите. Мой милый, нет на ней вины, а эти куманек штаны трепать иметь совсем не гоже. Их нашивал угодник Божий, святой Франциск. Юп! Мы все их чтим. Ну что же делать было им, у женушки моей любезной? Сколь чудодейственно полезной для вас была бы их благодать. Смогла б кума от вас зачать без этой помощи. Святой! Выходит, муж я никакой. Не баловали вы жену. Но одного я не пойму, как дело их употребить. О, ох, коль удалось их раздобыть, ведь 7 раз в святыне натирают живот и бедра. Повторяют молитву 3, а потом в постель ложатся с муженьком, чтоб эти раздобыть штаны. Знакомства важные нужны. Их в монастырь снести должны. Святыню эту. Да, да, да. Сам я живо снесу достойнейшим отцам. Не надо торопиться вам. За ними брат Гельбер придет. Ой, конечно, я моя жена. Прости ревнивого супруга. Когда на ему и мысли не пришло, задут ли их меня святого. И он наговорил такого, что и не повторить никак. Боялась я, что будет так.
когда их приняла от братца. В дерьме мне легче изваляться, чем верность мужу не блюсти. А вот Гильдер, смиренный брат. Ему штаны и отдадите. Достойный отчим, подойдите, есть некая до вас нужда. Здравствуйте. Достойный отчим. Господин отчим, подождите. Подождите. Есть это вас нужда. Это вас нужда. Достойный отчим. Достойный отчим, подождите. Достойный отчим, подождите. Потребен вам я, господа, коль слышу правильно и зрю. Вернуть хотим монастырю то, что носило. Франциск святой. Франциск святой. Чё-чё? Вот попользуемся и возвращаем. Ага. Услуги нет здесь никакой, давайте. Взял. Натирается уже. Но сперва в смиренье, молитвенно склонив колени, вы все облобызать должны сии угодника штаны и встать с колен с душою ясной. Принятую благодать! Сестрица, смею вам сказать, в святыне этой силы много. Несите их в обитель Бога, чем благо будет. Добрый час! Отменная и призабавная песенка про девчонку в красной юбчонке. Стоит девчонка, опонка красная, юбчонка красная, юбчонка. Стою девчонка, опонка, и кто ее? Коснется юбочка, порвется юбочка, ну, порвется. Коснется юбки кто-то, эхэй, стоит девчонка, эхэй, стебелечек тонкий, эхэй, розовые щечки, губки, как цветочки. Стопит девчонка, он как не глядит, мальчонку не глядит, ну, мальчонку. Стоит девчонка, он как рядышком, лесочек-то мягенький, песочек мягенький, песочек, песочек рядом ждет. Эхэй, стоит девчонка, эхэй, с
стебелечек тонкий, эх, эй! Розовые щечки, губки, как цветочки. Девчонка, эй-эй, стебелечек тонкий, эй-эй, розовые щечки, губки, как цветочки. И призабавный фарс. Подагрик. Слуга и портной. Никогда я тебя не увижу. Никогда не найду замены. Никогда не найду замены. Что ж такое? Жизнь без нее для меня мука. Что такое? Что такое? Боже, ты что, глухой, что ли? Глухой. На потеху себе слугу я взял глухого. Ни одного не слышится. Боже мой, боже! За что ты меня так наказал? За что? А чё ты не послал мне смерти раньше? Почему, а? Смерти раньше! Смерти раньше! Смерть... А смерти раньше, чем ей! Жизнь без нее
для меня мука. От смеха я не сплю ночами. А он все плачет над стихами. Подыбэк. Подыбэк, моя милочка. Идиот! Крошка моя родная. Балван. Туфелька моя ненаглядная. Кретин. Сандалька моя. Никогда я тебя не увижу. Доводит смех меня до слез. И пронимает до печенки. А он мне все сует под нос свои дурацкие книжонки. Ах, злодейка, смерть! Сколько ты злобна и жестоко похитив у меня ту, которая по праву принадлежала. Не смерть ее? Он как? Бессмертие! И вдруг... Ты кто? Подагра! Подагра! Страшней подагры нету хмори! А что с ней делать? Послай! Просто горе! И ломит! И свербит нога! Хоть караул кричала! Слуга! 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 А слуга! Слуга, нет мочи хворь переносить. Врача мне нужно пригласить. Беги и возвращайся мигом. Ильян! Куда там прочим книгам? Да куда там? Да то, что я сейчас купил. Что ел, Гаргантюа? Что? Что пил? Что? В ней все описано правдиво. Судите сами. Что за диво? Не в силах завтрака дождаться. Съел пирогов он дюжин 20. Пидок ягнят, быка, теленка. Тремя глотками 2 бочонка и Ижбан. Ижбан, не надо. Так. Опорожнил. Так. И только-только заморил, как говорится. Червичка! Точно! Ну, забери! Ну, как такого дурака земля по эту пору носит? Да я еще не то могу! Ничего себе! Ему о чем его не спросят, чем не грозят, все нипочем! Беги же, олух, за врачом! Да поживее ты, мерзавец! Меня на долгника продавит! Да черноства! Я не таков! Найди врача и порошков! Достать мне! Вот твоя забота! Что? Ну, конечно! Почему без переплета? Она дороже станет раза два? Да, боже! Кругом голова пойдет от этого тупицы! Да подожди ты! Да ты бы успел и возвратиться, и привести врача, болван. А что вы сегодня целый день шепчете? Мы здесь с вами вдвоем? Ничего себе, болван! Понятно! Стало быть, взят! Переплести вам книгу эту. С ним никакого сладу нету. Его не переговорить. Меня готов он уморить. Чтобы не могло вам
просквозить. Каким-нибудь фанером спину поближе двигайтесь к камину. К камину! Я ненадолго вас покину. Покину. И постараюсь раздобыть лекарство. Лекарство! Лекарство лучшее отступит. Уж лучше смерть, чем эти муки. Мне мил от воли белый свет, а лекаря все нет и нет. Который час? Успеваем, кричим, я кричу. Пора бы уж прийти врачу. И все напрасно. На беду к себе слугу я взял глухого. Ни одного не слышит слов. От хвори я не сплю ночами, а он все плачет над стихами. Доводит хвори я до слез и проливает и доходит со слез под свою дрожжу. Принес. Давай. Татьяне. На! Каково? Что за обложка? А это медная застежка уже не радует вам взор? Как? Неужели до сих пор ты мне врача не мог доставить? Так вам? Ну, конечно, конечно. Так вам? Так, конечно. Так вам поля чуть-чуть упали. Да, да. А вот на мой, простите, взгляд, сей шрифт в меру крупноват, а пресс испортит впечатление. О, ужас. Светопредставление. Какое горе с ним, хоть плачь. Где порошки? Где врач? От дурня проку не добьется сам черт. А он еще смеется. Куда бы способнее было мне читать нотации синему. Проторговался я немало. Не скинул с дюжины пока. На торговец пятака. Из малого наполовину сошлись мы лишь по той причине, что я давненько с ним знаком. Что делать с этим дураком? Пошли мне, Господи, терпение! Ты прав. Это сочинение в себе скрывает истин тьму. Но они доступны лишь тому, кто к постижению их стремится. Позвольте вам одну страницу прочесть из этой книги. Вслух. Гаргантюа подумал и сказал: мы слишком много заседаем, господа. Остров, в котором мы все движемся, находится так далеко, а мы в своих рассуждениях зашли так далеко, что не найти ни дна, ни покрышки. И Фремен больше глуп, чем глухарь. Твой книжный бред еще глупее. Я тоже глуп, себе на шею глухого я взвалил слугу. Ну, хватит, больше не могу. Беги в аптеку, что есть мочи. Не пережить вам этой ночи? Оно и видно. Может быть, духовника вам пригласить? Да отправляйся же, мошенник! Вы правы, сударь, вам священник или викарий. Все равно, хоть на дворе уже темно, сыщу кого-нибудь в округе. А вам желаю на досуге припомнить все свои грехи. Да не болтай ты, чепухи! Еще хочу вам на прощание напомнить, чтобы в завещании не позабыли как-нибудь вы и меня упомянуть. Я ж заслужил в наследстве долю. Потом! Наговоришься в волю. Ну как еще тебя просить? Ну будь так добр. Ну ради бога. Надеюсь, понял ты меня.
Да я и среди бела дня найду священника едва ли. А тут уж сумерки настали. Пусть голову снесут мне прочь, коль я смогу ему помочь. О! Окончен день, настала ночь. Заказчика уж не дождаться. Пора самим собой заняться. Пока другие видят сны, скрою-ка я себе штаны. Успели старые порваться. Теперь мне новые нужны. Пора самим собой заняться. Викарий иль кюре. Того гляди, помрет хозяин. Святыш не причастивший стаи ляжет на меня и нам. Так вам парижского сукна кусок отмерить на облом. Да вы, я вижу. Полуслова. Схватили суд моих забот. Он бог, того гляди, помрет. Какой подвох, его, поверьте, вам не сносить до самой смерти. Да нет, он же жив еще пока. И на дом ждет духовника, до церкви нету сил добраться. Да полноте торговаться, товар-то видите, какой. Не-не-не. За упокой. Молебен закажу я, кстати. Ну и прекрасно, при оплате, вернее всего, на личный счет. Вот-вот. Озноб и жар и пот. Час от часу ему все хуже, ему же не врач. Священник нужен, чтобы причастить его скорее. Так вы торопитесь, ей клянусь, не я вам тут помеха. Какой тут смех? Мне не до смеха. Ну, по рукам. Товар вполне по божеской пойдет цене. Меня морочить? Да что за дичь? В рассрочку? Что ж, но Магарыч тогда вам выставить придется. Как выставить за дверь? Он немного глуховат. Штаны не шьются наугад. Сейчас возьму аршин, прикину. Извольте мне подставить спину. 7 раз, как говорят, отмерь. Так он же глух, как 100 детей. Чем заниматься перепалкой, приступим к делу. Вот как. Палка! Да. Вы мне грозите? Конечно. Ну и ну, да я хозяину шепну. Он сложиво спустит шкуру. Так это на его фигуру. С него и мерку нужно брать. Нашли. Уж лучше умереть, чем ждать напрасно этого тупицу.
Буй-буй-буй-буй-буй! С глухим слугой не совладать! Уж лучше вовсе не родиться, чем целый день сидеть и ждать вообще такого кровопийцу. Угощайся. Уж лучше сразу утопиться. Уж лучше умереть, чем ждать. Я у него хотел дознаться, где тут в округе обретаться священник может? Он же драться. Но я не робок, нет, шалишь. Какой тут может быть барыш? Едва свожу концы с концами, однако ж новыми штанами доволен будет барин ваш. Что он бормочет? Что за плащ нашла на дом болвана? Ну что ж, венца 2-3 стакана здоровью все же не вредит. Перед судьей держать ответ вам за такое поведение придется завтра же. Терпению! Бывает всякому предел. И у меня довольно дел. Идемте, даром слов не тратя. Да что мне делать с ним, проклятие? Хозяин! Как он вот нахал! Как банный лист ко мне пристал, грозится палкой, лезет драться. Не смог я у него дознаться, где исповедник ваш живет. Пошел ты, черту идиот! Ведешь во грех меня, ей-богу! Позвольте, сударь, вашу ногу! Сейчас я мерку с вас сниму! Что он там блеет, не пойму! Чего тебе? Какого черта? И прям! Штаны такого сорта, что впору королям носить! Да, кстати, должен сообщить, что ваш посыльный глух изрядно. Я вижу, что-то здесь неладно. Эй, ты кого привел мне плуг? Что? Эй! Старые штаны вам жмут. Мы эти сделаем пошире. Сукна аршина 3-4 придется взять, само собой. На помощь, караул, разбой! Куда мне от глухих деваться? Уж можете не сомневаться, я лучше выверу фасон. Эй, мне вывернул суставы он. Ой, помогите, умираю. Десятый раз вам повторяю. Что в драку он со мной полез? Я отказался наотрез сознаться, где живет священник. Не беспокойтесь, лишних денег я за подкладку не возьму. Не верьте, сударь, моему. Он понимает в медицине не более, чем вы в Адыне, и провести вас на районе. Боже! За ногам стоит!
от этих тугоухих бестий! Пошел ты вон! И ты с ним вместе! Чтоб я вас больше не видал! Да где же лучше мы тебя могли видать? Ему нет носа! Не дальше собственного носа! Вы, сударь, видите, как сыч! Опять он клянчит, Магарыч! Пошел ты к черту! Бог подаст! Эй! Фарс окончен. Ой, слава тебе, Господи! Скажи, как называлась книга, которую читал этот болван? Гаргантюа и Пантагрюэль. Гаргантюа и Пантагрюэль. Ненавижу! А сейчас новая, отменная и призабавная песенка про добродетельную пастушку. На заре пастушка шла одна, в речке пели птицы, жизнь цвела и мне. Я и овечки пастыря свою своею правила пастушка, и покорно шли за нею козлы да телушка. Добродетельная пастушка, добродетельная пастушка, добродетельная пастушка. Юный оборванец у пастушки, как пожар. Оп! На лице румянец платье девушка сняла. Оп! К шкалеру прижалась, и цепели жизнь взяла. А стадо разбежалось. Добродетельная пастушка, добродетельная пастушка, добродетельная пастушка. Thank you.
Вы смотрите спектакль «Фарсы»! А сейчас новый отменный и призабавный фарс «Дворянин по мещанстве». А, мещанин во дворянстве. А, нет, что не там? А, мещане и дворяне. А, нет, наоборот, дворяне и мещане. Или мещиняне и дворяняне. Или мещинянцы и дворянянцы. Или мещинянки и дворянянцы. А, мещане, мещане горьки, пусть сильнее грек. Дворянин. И на «Д». Ну да. Уж так хитер супружник мой. Он всем делам моим помеха. Никак? Жена пришла домой. Послушай, это не потеха. Ей-ей, сейчас помру со смеха. Сеньорна ходит по ночам блудить. Забыв все стыд и срам. Да полно врать, ты с ума сброд. Быть может, кто-нибудь врет, а я-то это все видал воочию. Когда же? Да сегодня ночью. И где? В ближайшем шестнике. От нас совсем невдалеке. Бабенка с ним была одна. И разглядел ты, кто она? Обоих видел я прекрасно. Ты на меня грешишь, несчастный. Я так не говорил, Лизун. Когда б тебя услышал, он немедля засадил в тюрьму. Но ты ж не передашь ему. Должны стоять мы друг за друга. Ты как-никак моя супруга. Ведь он меня прикончит вмиг. А ты не распускай язык. И добр, и щедр, сеньор, у нас. В гостях бывает всякий раз. Тебе он ставит угощение. Ты здесь выходит посещение? Ну, конечно. Ну, что ж, пожалуй, я не прочь сеньор за столом помочь. Спекла бы ты ему пирог. А ты бы мне, балбес, помог. Сходил бы в лес, принес бы дрен. Иду. Стой, веслоухий! Я страстную любовь питаю к нежной Ализон. Спасибо. Я так ее красой пленю, таких исполнен страстных чувств, что лишь так вот возвращусь, то направляюсь сразу к ней. Но, господин-то, у дверей, как будто бес его принес. Привет вам! Я ведь вас признал! Ну что? Сеньор к нам в дом войдет? Молчи! Не затыкай мне рот! Разговорился, обормот! Надев, послушай-ка меня. Возьми моего коня и выезди его шашком. Я поведу его пешком. Русью. Пусть там попьет водицы. Лизон, я несказанно рад, что встретился с тобой опять. Позволь скорее тебя обнять. Не стану вам сопротивляться. Сильнее не смог я удержаться. Слетел. Клянусь, ваш конь шальной. Лизон, твой муж следит за мной. Надя, поставь-ка лошадь в хлев. Лизон, поставь скорее хлеб
и что-нибудь еще на стол. И шапетит к нам пришел. Дурь в мужике всегда видна. Я вам принесем я вина. Какое пошло вам по наву? Съел лучше, брать. Не знаю прямо. Возьми в таверне под альбом. Иду. Ну вот. Мы вдвоем. Он здесь нам прямо ни к чему. Позволь сейчас камзол сниму, чтобы с тобой порезвиться. Да, надо нам поторопиться. Он скоро прибежит назад. Вы дадите мне, деньзад или записать на счетицу? Два су. Сейчас тебе, да? Бери их. И беги скорее. Сисю, меня уже здесь нет. Брать белое или кларет? Да что понравится. Бери. Уйдешь ты, черт тебя дери. Иной здесь будет наряд. Иди, милейший. Во хитрец. Уж так он ловок. Просто страх. Всегда ставит в дураках. Но с ним еще сквитаюсь я. Когда же? Нежная моя. Ногая. Ляжешь ты со мной. Владимир сейчас придет домой. Так выбьем работу, Дань. Услали бы куда подали. А то ведь наше вожделение останется в пистолете. Все металл что-то здесь. И вы смотрите спектакль «Фарсы». Так вот где куколка моя. Простите. Да, у меня в запасе есть один прекрасный зварет. Надолго твой супрюк уйдет. Я знаю, что он уйдет. Моя жена болтать с ним рада. Изрядно он смешит ее, так вот, посланию свою. Надеюсь, я это шлю, а сам с тобою пошалю. Мне прямо не втерпешь, мой свет. Но чтобы не выдать наш секрет, отдайте муженьку приказ не говорить, что вы у нас. Или будет госпожа обидно. И правда. Никого не видно. Хлебну-ка. Прямо из кухина. Я был бы смысле дубина, коль не отведал бы венца. Встречайте вас, Маганца. Вот и вино. Ну, как оно? Такого не пил я давно. Ну, так поставь его ведрем с водой. Не лучше ли внутрь? Молчи, делай, что велят. Пусть тотчас провалюсь я в ад, прежде третью часть свою законную не отопью. А воду пустим вас в долю. Пока вы пить не захотели. А я бы выпил в самом деле. Ну, без волосинки. Конечно. Вот, я вам зачерпнул. Ты что, вино в ведро плеснул? Ты верно тронулся на дне. Вино, как велено, в воде. Да. Так приказал мне господин. Про хвост. Я ж тебе кувшин поставить в воду приказал. Нет. Что нет? Про кувшин я не слыхал. Сказали вы вино в ведре. Увы, загублено добро. И нечего нам больше пить. Поди сюда. Хотите пить? Да нет, на этот раз прощу. Письмо с тобой послать хочу. Беру. Вот дурья голова. Ты выслушай меня сперва. Снеси письмо жене моей. Но только говорить не смей, что я сейчас сижу у вас. И скажи ей вот что. Мол, сейчас молиться в церковь я пошел. И пусть накроет в доме стол самым лучшим. На отвал от тебя накормит. Но сначала в конюшню отведи коня. Так за стол посадят там меня? В хлеву не кормим мы людей. Я все запомнил.
Значит, ей письмо я должен отнести? Письмо ты должен отнести. Коня в конюшню отвести? Коня в конюшню отвести. Соврать, что вы пошли молиться? Соврать, что мы пошли молиться. Лизон, давай скорее любиться. Теперь ложиться можно смело. Мы в задней комнатушке ляжем. А я не подумал даже. Да, чтоб не помешали нам, пойдем побалуемся там. Я полагаю, конь умен, и сам найдет дорогу он. Никак они ушли вдвоем. Да нет же тут. От них весь дом дрожит. Они там на перинах играют в зверя двух спинах. Хорошую нашли забаву, как он старается на слово. А вот камзол, в котором к нам сеньор присол. Камзольчик я надену, чтоб вор его не спер. Теперь исполним поручение. Случилась ли беда? Без мужа конь пришел сюда. Вот и муж идет домой. По платью, смени одежку и стань знатью. Да, я сеньор. Мне честь. О, Боже! Кто же это есть? Но где? Ну, дай его лицо. Сеньор прислал вам письмецо. Опять звуковое? Не знаю. Что такое? Чего пишут? Немедленно ответствуй мне, где муж мой? На моей жене! А? Тебя не поняла я что-то. Так сеньор сказал мне, он с охотой придет по салам. Мессу слушать. А мне велел у вас откусать. Вы угостить меня должны. Он, значит, у твоей жены. Постой. А он не знает, что ли? Сейчас все наши люди в поле. На стол кто будет подавать? Людей не надо с поля звонить. Я гость, но заменю слугу и сам на стол подать смогу. Подал эти ключи от погребов и от кладовок. Нет, каков. Дай ему ключи. Ну, так и быть. Получи кусок вчерашнего паштета. Но... Спасибо вам на это. Однако не могу понять я, зачем свое он отдал платье тебе,
Ведь ты его измял. Да не давал он. Да? Сам я взял. Видать, списал он. И камзол раздевся и сбросил к нам на стол. Мама. Я взял камзольчик со стола. Тебя я поняла. К вам в гости заявился он. Его там встретила Лизан. Ты их покинул только что? Нет. Нет. Рассказывать про то. Не напрочь запретился. Однако ты на 10 тёр. А знает про камзол супруг? Да не подозревает, Дафи. Я выберёг камзол от кразы. Да? У нас одно варьё. А он тебе идёт, мой друг. Лизон тебя не дала в нём. Нет. Откуда ты? И знаешь, что мне занята Лизон была, поскольку на спину легла, там, в задней комнате. Я опасаюсь, что сейчас твой господин лежит с ней рядом. Да нет. Нет, на ней! И кверху задом! Я же это видел в щелку двери! Иисусе! Верю и не верю! Скажи, а что он делал с нею? Он? Да! Он так... Все рассказывать не смею. Ведь мне сеньор задаст такого. Я не скажу ему ни слова. Несите дураков. Хлебни-ка парочку глотков и расскажи мне обо всем. Ведь мы же здесь с тобой вдвоем, как он узнает. Говори. Я... предпочел бы раза три на вас все это показать. Чем хоть словечко вам сказать. Ведь это тайна как-никак. Не сможешь. В этом ты дурак. Господа, да мне не смочь. Да я Лизон. Раз восемь в ночь. Порой гоняю до зари. Ах, нет, пожалуйста, не ври. Ты клуб для этаких утех. Мой дурак умнее всех. Да. Вот если бы для испытания вы отдали мне приказание, чтоб я вам сделал то, что он. Сейчас там делают Лизон. Я бы... согласился, черт возьми. Ну что ж, ну обними меня, прижми и покажи мне свой забал. Сеньор Камзол! Сначала снял. Негодяй. Вот так вот взял ее в объятия. Потом на ней задрался и платье. Вошел в распахнутую дверь. Нет, нет. Я придумал очень ловко. Ей есть изрядная уловка. Его там почует жена, а уж гостей принять она, клянусь, умеет, как никто. Я вот подумала про что. Ага. Надо мой больно. Ага. Пить гораст. Пить гораст?
Пить гораст! А, пить гораст! На трёхке он там раз теряет память и рассудок. Я опасаюсь, кроме шуток, что наш секрет он выдаст. А как выдаст? Как выдаст? Тысяча чертей! Большая мне грозит беда! Я ж сам послал его туда, чтоб он болтал перед женой. Вернуться надо мне домой. Но нет камзола моего. А где снимали вы его здесь? А куда раздевши клали? Его, я думаю, укряли. Какой-нибудь негодный плут сюда зашел и спер камзол. Зачем его не захватила? Я на тебя за это зол. Ах, сударь, до того ли было? Вы так ретивы, так стряхнули. Камзол укряли. Это ясно. Боюсь, жена задаст мне жару. Известно. Беды ходят парой. Ждать надо новую беду. Ну что ж, Лизон, прощай. Пойду. Ступайте, сударь. До свидания. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Семь? Восемь. Да не семь. Да нет, восемь. Да ну фестивали считали, было семь. Да думаю, в этом месте было восемь. Это месте восемь, восемь. Все, что такое. А в этом месте было семь. Все, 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 восемь. Все. Восемь. Я вас и выполнил желание. Вот так сеньор с моей женой игрался. О, клянусь душой, весьма довольна я тобой. Ты превосходно знаешь дело. Так мне с Лизон всегда велела, чтоб я ее был только с тыла. Ох, ах, если б ты сеньором стал, а он, ноде, мне б слаще было. Я бы так вас услаждал. Молчи! Об этом как могила. Тогда наряд получишь новый. Еще, голубчик, дай мне слово, что как заявится к вам он, придешь и мне покажешь снова, что он там делает с Лизон. Ну что, мне полный есть Лизон, коль новый получил наряд. Ну гляньте, господа, назад. Да? Сюда идет сеньор. Но да. Явился ты! Но где? Скажи, оставил ты камзол. Мне помнится, ты в нем ушел, а возвратился налегка. Да сбросил я его в леске, чтоб поскорее к тебе прийти. О, чтоб мне с места не сойти! Камзольчик я надел! Чтобы вор ему не спер, пока сеньор пошлю с моей женой игрался. Мужик бесчестный, ты забрялся. А? Нет, он честнейший из людей. А что вы делали на ней? А? Я видел, как он сверху лег. Так вот, каков ты муженек. Сколь это гнусно, сколь ужасно. И ты поверила. Напрясно. Мужик придурковат и лжив. Вот почему ты стал ленив. Чужой возделываешь сад. Да я ни в чем не виноват. Я чист перед тобой, поверь. Но вы не сеньор. Вы знаты теперь. Уже ли так нехороша я для тебя? Вы, господа, прекрасны! И внутри, и с виду! Какую я терплю? Обиду! Ты чешешься на стороне, потом являешься ко мне и сочиняешь неприличный! А у нас воды! Одна лисица! Совсем как у Лизо! Сладка и точно так ты! Глубока и даже мех у них похож! Точно! Ну,
Замолчи, болван! Зачем ты врешь? Да нет. Изволь-ка, говори. Ведь я и раз, и два, и три. Я испробовал. Все то же. Внутри, снаружи все похоже. И разницы нет никакой. Между лизой и госпозой устройство на один фасон. У госпозы и у лизон. Я солить не прослепой с моей лизоной, господой. Выбирайте без припал между лизоной, господой. Хотите, обменяем зон. А можем? Можем быть одной семьей и с госпозою, и с лизон. Ума должно быть, спятил он. А я... Работкою ночной. Занялся с каждой сластем. С твоей лизом, с моей женой. Но, посмотрев со всех сторон, решил не лезть на рожон. Всего. Ну, и кажешь, ты с моей женой коллегой с твоей лизом. Так в этом как бы... Ударил кто-то? Да, негодяй! Мужчина, я к тебе, негодяй! Тихо! Да! Стоп! Сядем! Солы низкие! Лиза! Иди сядем! Не поднимал бы я трубон и не полез бы вам со спором на дело быть или сеньором, но быть обоими за раз. Честь, право, малая для вас? К тому же. Надестов из сеньора не берет свой позор. Коль вы, наде, мне ж надо стать сеньором. Коль слюбитесь с моей женой, слюблюсь я тотчас с госпозой. Ну что такое, ну все, все, сынок, смотрит. Коль вы надеть, наде к вам шасть. Не на сеньорствуется власть. Уж лучше нам не брать чужого. Послушайте, еще два слова и зарубите на носу. Найдется камень на косу. Не то конфуза, ждите снова. Брат! Ой, баба. А сейчас торжественная дряка. Костю, брак! Что? Thank you.
Ah!
Спасибо!